Короче, установили, распредвали. Вот. Как надо метки ставить. Видите? Специальные эти надо для этого покупать, а мы не покупали, с железяки сделали. Вот. Короче, цепь новый, шестерня новый, натяжитель новый, все новый поставили. Вот. Натяжитель шапкаш. Там. Вот. Все. Старт стал уже полностью. Короче, все на месте. Короче, вот это болт. Самодельный мы сделали, чтобы, короче, вал держать. Туда-сюда не двинулся. На мертвый точка стал, чтобы. Короче, все. Вот крышку будем закрывать сейчас. Вот так, короче, будем сейчас установить на место. Все болты будем закручивать. И потом крышку будем ставить. И шкив большой будем ставить. Короче, еще много. Потом будем на место ставить, потом заводить. Вот. Крышку ставили на место, короче. Все. Давай, заводи. Будем болты закрывать. Все, давайте. Короче, когда еще шкив будем ставить, вот здесь один дырочка есть, между шкифом тоже дырочка есть. Надо 10 болт надо ставить или какой-то клапан по этому размере. И ставишь, и все. Потом полностью ровно будет, короче. Короче, все. Давайте.